И мы сегодня видели ссылку, да, действительно ссылка понятна. И то, что сегодня тоже происходит, да, это война, которая происходит между добром и злом. Да, и враг, он до сих пор пытается, к сожалению, да, нас заморать, очернить и победить этим. Такое время было практически всегда. И один из таких примеров я бы хотел с вами вместе прочитать из пророка Исаии. И это было время Ассирийской империи. А мы знаем, что Ассирийская империя это была империя, которая имела очень угнетательные способности и возможности. Да, и уже расселение народов после их захвата, да, как раз Ассирийская империя начала первая практиковать свои практики. Да, вот она захватывала Израиль и уводила его в другое место, да, или другие народы, чтобы потерять и сбить у них этот корень, да, фундамент. Поэтому Ассирия – это империя, которая, конечно, не всегда воевала с Израилем, но всегда находилась в состоянии вражды. Да? Она всегда с ней враждовала. И вот такое место из Исаии я хотел бы с вами вместе прочитать. Это Исаия, 8 глава. И последние стихи, 21. И вот народ находится в такой ситуации, да, когда Ассирийская империя на него напала и чего-то, скорее всего, очень многого лишила. И вот они находятся в таком состоянии, и говорится: и будут они бродить по земле жестоко угнетенные и голодные, и во время голода будут злиться, хулить царя своего и Бога своего, и взглянут вверх, и посмотрят на землю, и вот горе и мрак, густая тьма, и будут повержены во тьму, но не всегда будет мрак там, где теперь он сгустел. Да, и вот такое первое место действительно очень страшно. Я, конечно, не могу на себя взять такую ответственность, сказать, что они переживают точно так, как и мы. Но что-то было страшное в их жизни, да, и какой-то мрак настолько сгустился в их жизни, да, что действительно ничего доброго или хорошего там уже видно не было. И они были голодные, были в проблеме, и при всем этом, да, они хулили Бога еще. Такое очень тяжелое состояние было у народа, да, у народа Божьего, хочу заметить. Да, народ, который принял Бога, да, который пытался, мы не будем говорить о том, как он пытался и насколько он это добился, но тем не менее что-то делал для того, чтобы угодить Богу. Но в то же время, это время было, когда этот народ находился в угнетении, и это было страшное время. Потом мы читаем дальше, это уже 9 глава, из 1 стиха, и ниже мы тоже прочитаем несколько стихов. И как бы дальше эта история описывается. «Прежнее время умолило землю Заволонову и землю Нефанаилову, то последнее возвеличит Приморский путь». Да, то есть два колена, которые были перед Иорданом, они были разрушены, наказаны за свое беззаконие. Но в то же время осталась какая-то часть, о которой идет дальше речь. Да, но Бог возвеличит, да, написано, Приморский путь за Иорданову страну, Галилею языческую. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущих в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличишь радость его, и он будет веселиться перед тобой, как веселится во время жатвы, как радуется при разделе добычи. Ну что такое время жатвы и радость в это время? Кто получал большую зарплату? Как радостно, да? То есть вот эти люди тоже весь год трудились, занимались. И тут пришло время расплаты, виноград ли это, смоква ли это, или другие какие-то вещи. И вот эта радость наполняет их сердца, потому что действительно приятно, наконец-то их труд закончен, и все их труды увенчались успехом. Этот праздник, да, мы, конечно, получаем зарплату сегодня, может быть, кто-то раз в неделю, кто-то раз в месяц, кто-то, может, чаще, реже. Тогда получали зарплату, по-видимому, раз в год, да, вот из этого места. И вот они радуются. А чему радуются? Дальше об этом написано. «Ибо ярмо тяготеющее его», тоже 4 стих, «и жезл поражающий его, и трость притеснителя его ты сокрушишь в день Мадиама». Как в день до Мадиама. Видимо, какая-то война была, где враги Израиля были также уничтожены. И вот здесь написано тоже, да, вот враги, которые все это время ущемляли народ Израиля, да, будут поражены, да, будут истреблены. Я тоже, можно из моей жизни много примеров привести, когда враги меня тоже ущемляли. Да, и сигареты, и злость, и зависть какая-то, и обиды, и скандалы, и много-много-много разных вещей, которые были в жизни, к сожалению, моей, да.
может быть, в какой-то степени не остаются и сегодня, но гораздо в меньшей степени уже. Почему? Потому что Рождество произошло. И вот дальше также написано. «Ибо всякая обувь воина, и во время брани и одежды, обогренной кровью, будут отданы и сожжены в пищу огню». То есть люди воевали. Кровь, рваные башмаки, грязная одежда, все это будет сжигаться. Почему? Война закончилась, да? Все, враги повержены, да? Все, наступает мирная жизнь. Можно наконец расслабиться, отдохнуть и уже начать радоваться, да? Все эти, которые притеснители, были сокрушены. И почему же все это происходит? Здесь описывается самая главная причина, да, всего этого великого действия Бога, когда народ из состояния угнетения, обременения, вражды, лишений всех, да, вдруг меняет свою жизнь. Потому что они стали лучше, потому что они вдруг что-то поняли или что-то сделали. Нет, есть совершенно другая причина для их нормализации. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут ему имя, чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножение владычества его и мира нет предела на престоле Давида. И в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Саваофа сделает это». И мы здесь видим чудное заявление, да, такой постулат такой, я не знаю, что является причиной всего того, что из угнетения мы получаем свободу. Кто является инициатором всего этого? Конечно же Бог, да? Ревность Господа Саваофа все это сделает. Знаете, очень часто люди так думают. Вот я стану немножко лучше, и тогда приду в церковь. И тогда-то Бог точно меня примет, тогда-то Он точно меня простит, тогда-то Он точно меня по головке погладит. Но мы видим, что всегда инициатором и тем, кто желает перемен, является кто? Бог или человек. И вся сила для того, чтобы человек мог измениться, она в Господе. Чтобы враги, которые нас окружают и мучают, да, они могли быть разрушены одним средством. Сыном, который родился на свет, да, о котором мы сегодня говорим и будем говорить, я думаю, всегда, пока мы живы. И Он родился, я верю, в каждом нашем сердце. И мы с этим тоже, я думаю, очень согласны. И когда Он родился, да, для меня тоже, знаете, разные времена были, да, разные люди встречаются, разные идеи предлагают, и я раньше спорил, доказывал, там пастухи, там определенное время пастухи выходят, да, на поля, когда трава есть, когда зимой травы нет, не выходят, ну и тому подобное, да, мы помним. Но я понял, да, знаете, есть такие два понятия в греческом языке, это хронос и кайрос, да, это два времени. И вот одно время есть физическое, а есть качественное время, да. И вот что произошло, когда родился Христос? Изменилось качество взаимоотношений Бога и человека. И вот написано в Галатах: «И когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление». Да, и мы здесь видим, когда пришла полнота, то есть определенное качество времени настало, но я думаю, скорее всего, это время, когда человек смог быть способным воспринимать Божьи откровения. Не все, мы до сих пор сегодня не воспринимаем все откровение до конца глубины. Но начать его воспринимать, вот было определенное время, когда действительно в 2020 году или там плюс-минус, да, человек получил или достиг. Вот я не знаю, когда ребенок имеет возможность, да, получить понимание, что такое семья, в какое время вот ребенок понимает, как вы думаете? Вот. Конечно, у всех по-разному. И не все так понимают, как другой понимает. Но в то же время есть определенное время, да, когда человек или ребенок способен вместить в какую-то очень серьезную информацию. Но я не имею в виду 2 плюс 2, да, а какую-то сутную информацию, да, информацию сути. И вот, скорее всего, тоже человечество до Рождества Христова и все это время, да, оно не имело возможности вместить и понять. Конечно, ребенок может сказать: я понимаю, что такое мама и папа, да, все дети это понимают, ну, в кавычках.
но понять суть они этого не могут, да, пока они сами не стали таковыми. И вот то же самое с человечеством было время, когда, по-видимому, люди не могли вместить это откровение о Христе. Поэтому Христос и не приходил. Но когда пришла полнота времени, когда человек достиг определенного уровня восприятия, Бог послал, чтобы Иисуса, да, воспряли, а мы знаем, опять же, не все его воспряли, да, в то время. Очень мало людей, кто его воспрял. Но написано, что когда пришла полнота времени, да, тогда Иисус родился в жизни каждого из нас. И кто помнит, где родился Иисус? Ну, знаете, вот я как представляю себе, и многие люди так представляют себе, как мне кажется, что вот если Иисус придет на землю, Он захочет родиться в какой-то очень богатой семье, где его достойно примут, достойно накормят, если он заболеет, исцелит, если он что-то не поймет, ему объяснят, да, и тому подобные вещи. Но где родился Иисус? В семье богатых, умных и знатных, или бедных, слабых, ни в чем не понимающих? В какой семье родился он? Но что было очень важно? Важно было не возможности семьи, а сердце, которое готово быть послушно Богу. Вот что для Иисуса важно. Да? И не важно, ты работаешь начальником или ты работаешь где-то уборщиком. Не важно, ты умный или не очень. Не важно, красивый или не очень. Важно наше сердце, которое будет открыто для Господа и примет Его в свою жизнь. Вот что для Бога важно. А мы знаем, что Мария была бедная, да, уважения большого, я думаю, у нее не было, даже как у женщины. Но в то же время, когда к ней обратился, да, ангел, она приняла и сказала: Господи, да будет воля Твоя. Поэтому сегодня очень важно и нам понимать. Конечно, мы можем сказать: Господи, я приношу Тебе много денег. Да, мы видели сегодня это в сценке. Господи, я красиво выгляжу, я зам главы города, там, я зам там еще кого-то. Но если в нашем сердце не будет желания быть послушными Господу, в нас ему не будет комфортно. Да, и мы сегодня видели это в сценке. Поэтому я верю, что главное, на что Иисус выбирает или обращает внимание, когда желает снова и снова родиться, сердце, которое с радостью его примет, да? Согласится жить для него, да? И предоставит самое лучшее место для того, чтобы ему было комфортно в нашей жизни. Слава Богу, да? И вот такой вопрос, да, до сих пор он звучит и звучит и среди христиан, как бы, да, я думаю, когда он задал, помните, вопрос Петру: за кого вы меня почитаете? И были разные вариации. Мы знаем, даже после того, как ученики оставались с ним, они хотели, и богатство хотели, и быть министрами какими-то. Помните, один по правую руку, это может быть министр экономики, и по левую, это может министр какой-нибудь энергетики. Но кому не хочется, да, быть министром? Вот, может быть, жизнь не удалась, и уже последняя надежда, может, приду в церковь, и Бог даст мне какую-то хорошую должность. Да? А когда человек приходит в церковь, этой должности не получает и разочаровывается и уходит. Но Бог, как бы, да, вот, и мусульмане тоже об этом говорят. Да? Они говорят о том, что есть Аллах, который даст им все необходимое, и даже придет за ними когда-то, чтобы их забрать в их рай. Но вот что написано. Это в Иоанна 1:2. Ибо жизнь явилась, и мы видели, и свидетельствуем, и возвещаем вам сию вечную жизнь, которая была в Отце и явилась нам. И, дорогие, конечно же, главный атрибут или главное качество рождения Христа и в нем, которое находится, это вечная жизнь. Это вечная жизнь. Я знаю уже многих моих знакомых, да, которые тоже вместе со мной начинают уже взрослеть, так сказать. И некоторые из них попадают в разные такие тяжелые ситуации, да. И я в то же время попадаю, да, вот такие предсмертные, так сказать, да, ситуации. И понимаешь, да, когда человек находится перед вратами смерти, ничего не интересно. Вот поверьте, кто-то, может, испытывал в своей жизни это, да. Ну, не важно, не золото. Ну, совсем оно в голову даже не придет. Не важно, не машина твоя, которая, может, под дверями или у окна стоит. Это совсем человека не беспокоит. Одно беспокоит: жить хочется. Да? Вот жизнь важна. Даже дети не важно. Да? Да, дети есть, слава Богу, но когда тебя лично это касается, ты не думаешь об этом, ты думаешь: жить хочется. И знаете, когда мы ставим на карту какие-то материальные средства и жизнь, которую Христос предлагает,
мы очень часто можем ошибиться. Поэтому сегодня, когда мы ожидаем, может быть, как апостолы, тоже чего-то доброго, да, Бог благословляет. Бог дает жизнь полную. Но когда мы ждем от Него только земных вещей, забывая о самом главном, да, что Он принес нам эту жизнь вечную, мы тогда Его просто не понимаем. Мы, знаете, вот как дети, которые тоже смотрят на родителей, ожидая от них получить мороженое, конфеты, там еще что-то. А когда они получают тетрадку по математике, новую, чтобы они хорошо научились писать, для них это неприемлемо. Да? Вот они от родителей ожидают только вкусного и красивого, да, и играющего. То они просто, конечно, ввиду своей детскости не понимают, может быть, родители, но я не думаю, что христиане должны так поступать. Почему? У нас есть Библия, и мы должны научиться понимать, что Бог ожидает, как Он пришел и что нам для этого нужно сделать. Еще для чего пришел Иисус? Как вот вы думаете, для чего еще Иисус пришел? Я думаю, Он пришел для того, знаете, вот мы иногда думаем, что нам спасение далось бесплатно. Да, вот есть такое? Вот знаете, такое понятие русское, современное, вот именно, мне кажется, оно русское, так халява, вот на халяву, раз и все. Но мы не получили на халяву спасения. За него заплатил Бог великую цену, да? Величайшая цена была заплачена за спасение каждого из нас. Это не бесплатно. Для нас бесплатно. Бог заплатил за нас, да? Он выкупил нас. Поэтому мы должны это четко понимать для себя. Да? Представьте себе, тебя, даже вот такое бывает, ты заплатил где-нибудь в магазине за, я не знаю за что, за плойку, да, там, или за посудомойку, она раз и сломалась. Возмущение есть же, правильно же? Что такое? Заплатил кучу денег, как бы, да, она не работает. И вот то же самое Иисус, когда оплатил наш счет, да, перед Господом, да, Он пришел, чтобы действительно вот этот гнев Божий, который всегда был на человечестве, был погашен. И одно из мест, которое говорит о том, что действительно это происходит, жертва, одно из проявлений жертвы, это Бог покрывает нас, да, вот Он рождается, чтобы нас покрыть. Еще пару мест прочитаем. И вот так же написано. Так. Кстати, вот еще тут уже мысль. А как вы думаете, была ли возможность до Рождества у человека, желающего жить с Богом, иметь возможность разделиться с Богом? В общем, ладно, я что-то сам заумничал. В общем, грех, он имел возможность разделить человека с Богом. Да? Человек грешащий и не приносящий за это жертву, сам себя отделял от Божьей воли, от Божьего народа, и даже сам этот Божий народ имел ответственность этого человека побить камнями. Да? Мы знаем, такая практика тяжелая, страшная, для нас непонятная, но мы живем в гуманизме, поэтому, конечно, непонятно. Но в то время это была реальная практика, когда до сих пор я в ужасе, когда описано, если твой ребенок не послушал тебя и в этом противится, в этом живет, не меняется, приведи его перед народом и побей камнями, да? Вот я не представляю таких вещей. Но народ так жил. И я не знаю, были ли такие в практике ситуации, но тем не менее закон об этом говорит, а если он говорит, я думаю, где-то и что-то и было. Но, когда мы говорим о Рождестве Христа, какая еще одна из миссий Его, да, на этой земле? Чтобы наши грехи, которые мы сегодня, к сожалению, продолжаем, я надеюсь, все меньше и меньше совершать, и у Бога не вызывало бы ни одного повода, чтобы нас отделить от себя. Почему? Потому что Христос пришел, и Его праведность, которая была в Нем, была передана и нам, когда мы Его приняли, да? Вот сегодня, как некоторые, да, я не знаю, как пьют эти качки, которые занимаются спортом, они пьют таблетки, да, и в этих таблетках какая-то сила есть определенная, да, они сильнеют и сильнеют. Мы понимаем, что эти мускулы, которые там они показывают, в большинстве не их заслуга, а заслуга этих таблеток, да, которые они принимают, они, гормоны там, анаболики и тому подобное. И вот то же самое, да, Иисус пришел, чтобы дать нам силу перед Господом, да, и в глазах Господа, да, получить это оправдание, которое нам нужно, чтобы уже, как написано, никто и ничто не мог вырвать нас из руки Божьей. Это тоже очень важная концепция, которую мы должны всегда помнить.
Потому что очень часто мы слышим такие, я для себя всегда слышу. Я как пастор как бы переживаю. Почему переживаю? Да? Потому что люди не всегда понимают, что же такое Рождество Христово в твоей жизни. Знаете, бывает так, что люди любят кого? Ну, красивых, богатых, успешных. И также представляют, что и Бог любит таких же. И когда я разговариваю с людьми, с некоторыми, да, которые говорят: да, я согрешил, да, я верю в Бога, но Бог меня, наверное, не любит, но Бог меня, наверное, не простит, но Бог, наверное, на меня не посмотрит, потому что я такой уже законченный грешник, что на мне уже и пятна чистого не найдешь, не то, что там какого-то места. Так я могу сказать, дорогие, вот именно для того, чтобы мы в этом одном сплошном черном пятне, находясь постоянно, могли получить белое покрывало, и Христос и пришел. Да? И не думайте, что кто-то есть среди нас, кто достоин без Христа стоять перед Господом. И нет таких, кто не получил бы прощения и мог бы стоять также перед Господом. Да? Поэтому мы должны понимать, что единственное оправдание, которое есть на этой земле, оно действительно единственное. Не думайте, что мы делами можем угодить Господу, да? Какими-то красивыми или накрашенными лицами, мускулистыми телами. Только одно есть. Это то, что Христос родился в сердце каждого из нас. Это наш пропуск. Да, и когда мы придем на суд, нас, я думаю, даже не будут спрашивать. Да? В нашем сердце Христос. Он за нас умер, Он нас искупил, да? Он дал нам жизнь уже сегодня. И когда мы будем на суде стоять, мы просто пройдем мимо этого суда и получим сразу билет в Царство Небесное. Да? И там уже вместе с Господом будем. Так, ну еще хотел бы тоже прочитать одно место. Помните ангелы, да? Когда родился Христос, появились ангелы, да? И они пели песнь. Да, и написано: слава вышних Богу, на земле мир, и в человеках благоволение, да? И вот эта пещера, где, да, это, вернее, коляска это, или где кормили животных, стало местом, где действительно произошло чудное событие, да, и вот здесь слава вышних Богу. Как вы думаете, о чем идет речь? Вот слава вышних Богу. Что значит слава вышних Богу? Спасение, да, пришло. И за это спасение кому слава? Богу, не человеку. Человек к этому не имеет никакого отношения, потому что он в принципе этого сделать не может. Он не может повлиять на свое спасение, кроме того, чтобы принять его. Все. Создать, удлинить, укрепить там, или сделать его более качественным или менее, не имеет возможности. Почему? И здесь написано: Богу за все спасение слава. Да? Чтобы мы никогда об этом не забыли. Чтобы они вдруг не сказали: ага, я пастырь, все, я и так заслужил полспасения как минимум, но полспасения мне Бог дал, ладно. Любое спасение, кем бы ты ни был, каким бы ты ни был, что бы ты ни сделал, мы должны понимать, что слава за то, что я спасен, Богу. Дальше они говорят: на земле мир. А что такое мир на земле? Ну, это я не думаю, что мир, когда войны нет, да, вот. Мир — это греческое слово, да, космео, да, то есть порядок. Да, когда женщина наводит косметикой, да, это от слова греческого порядок, да, на лице порядок она наводит. Да, вот, то есть, и вот то же самое Бог говорит: на земле наступает порядок. Что такое порядок? Вот в данном случае, да, какой порядок, как вы думаете, имеет Бог, да, вот эти ангелы, какой порядок может наступить на земле? Что человек начнет жить для Бога, да? Что человек начнет любить Бога. Это главный, я думаю, порядок, который был утерян еще с Эдемского сада. Да, одно дело, человек исполняет закон Бога, но это не говорит о том, что он любит Бога, да? Можно исполнять законы страны, но можно не любить страну совершенно, правильно же? Но когда имеется в виду порядок, да? Что такое порядок, да? Это когда действительно человек любит человека. Человек любит Бога, и это есть порядок, который действительно, вот я всегда задаю себе вопрос, вот представьте себе, если бы все люди бы на земле любили друг друга. Я не думаю, что нужна была бы полиция, да? Или нужны были бы банки, или еще такие структуры военные, да? Был бы порядок, да? Люди помогали бы друг другу, жили друг для друга, и не было бы ничего плохого в этом мире, согласны? Поэтому христиане — это те люди, которые, я думаю, должны
хотя не всегда получается, но показать, что такое порядок, да, когда в церкви есть любовь, когда мы помогаем друг другу, когда мы не осуждаем друг друга, когда мы служим друг другу, да, когда мы кормим друг друга. Вот есть порядок, и при всем этом мы делаем это не потому, что нас закон обременяет, да, а потому что мы любим друг друга, да, любим Бога. И еще одно, да, он сказал, и в человеках благоволение. То есть мы говорили сегодня об этом, что до этого человек находился под проклятием, да, под проклятием греха и беззакония. И когда Бог смотрел на людей, у него было одно желание, да, наказать их. Мы понимаем, что да, Бог добрый, но поверьте, прощать это не его профессия. Бог также и праведный. Если он сказал, человек, согрешивший, достоин смерти, он и продолжает это говорить. Он не говорит о том, что ладно, у тебя 7 детей или 10 родишь, тогда я тебе прощу. Такого нет. Да? Но, когда рождается то умилостивление, которое Бог посылает на эту землю, Он вдруг начинает смотреть на людей совершенно по-другому. Да? С чем? С благоволением. Да, грешники, да, люди практически не сильно изменились, но благодаря Христу у Бога другой взгляд. Да, это, знаете, как розовые очки. Когда их одеваешь, все вокруг розовое. И вот, можно сказать, Иисус был как очки для Бога. Вот то Бог смотрел на нас, сейчас я вас накажу, потому что вы по закону нарушали. А тут раз Иисус одевает очки. А очки чего? Он сам исполнил закон. Он сам сделался таким, чтобы Бог удовлетворил свою потребность, да, в праведности. И вот эти очки Он одевает Отцу, при всем том, что вся эта праведность есть и у нас. Да, поэтому опять И, конечно же, мы здесь говорим об ангелах, но кто опять является инициатором всего этого? Опять же Бог, Его любовь. И как мы читали о том, что Бог возлюбил нас не когда мы стали хорошими, а тогда, когда мы были врагами Богу. Тогда, когда мы были Ему противниками. Тогда, когда мы и с мужьями ругались, и с женами, и братьев иногда обижали или обманывали, Бог все равно любил нас. Да? И когда люди даже убивали друг друга, Бог все равно продолжал любить их, всегда давая шанс и возможность, и надежду получить спасение от Него. Им нужно было протянуть руку или дождаться времени. И вот еще одно место прочитаю. 1 Тимофея 1,15. «Верно и всякого принятия достойно слово». Да, то есть не доказывается, здесь не теорема, здесь аксиома. Да, вот, ничего, просто аксиома. Мы должны в это поверить, что Христос, Иисус, пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. Да, это вот аксиома, которая ничем не доказывается, но в то же время доказывает все остальное. И вот примерно здесь то же самое. Ее доказать невозможно, в нее можно поверить. И когда ты поверишь, это на все вопросы дает ответы. Да, что Христос пришел спасти грешников, из которых я первый, да, апостол Павел говорит это Тимофею. И последнее уже прочитаю, это последнее место уже. Понимаю, что я вам хорошие вещи рассказал. Да, приятно это слушать. Приятно знать такого Господа. Но в то же время есть и наша честь, да? Есть и наша ответственность перед Богом. Это не то, что сейчас все дозволено. Теперь живу как хочу, занимаюсь чем хочу, думаю как хочу. Но тоже должны быть последствия всего этого, чтобы мы не были обмануты. Да, я тоже много таких мест в Библии прочитаю одно, это Ефесянам 4,17. «Посему я говорю и заклинаю Господом, чтобы мы более не поступали, как поступают прочие народы по суетности ума своего, будучи помрачены в разуме, отчуждены от жизни Божией по причине их невежества и ожесточения сердец их. Они, дойдя до бесчувствия, предались распутству, так что делают всякую нечистоту с ненасытимостью. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем и в Нем научились, так как истина во Христе отложилась. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем и в Нем научились. Да, вот мы в Нем находимся. Так как истина во Иисуса отложила прежний образ жизни ветхого человека, исцеливающего и обольщающего в похотях.
а обновляться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу в праведности и святости и истины. И мы должны понимать, я привожу самый простой пример всегда, да, когда в нас попадает вирус гриппа, да, у нас проявляются определенные симптомы, да, и температура, там, насморк, слабость. И вот то же самое мы должны понимать, когда Христос рождается в нас, появляется у нас причина изменить нашу жизнь. Да? И вот здесь то же самое Иисус говорит, да, вернее, Павел говорит о том, что если вы Христа приняли, ваша жизнь должна измениться. Вы должны начать учиться заниматься другими вещами. Не осуждать, а любить. Не оскорблять, но поднимать. Не забирать, но отдавать. Да? То есть должна наша жизнь преобразиться, если действительно Христос родился в нас. Хотя бывает, к сожалению, христиане просто, знаете, вот ленивые. Они не хотят ничего делать. Он понимает, что надо делать. Он понимает, что надо кормить бедного, но денег жалко. Он понимает, что нужно встать помолиться, но хочется спать. Он понимает, что нужно простить, но гораздо проще носить в себе эту обиду. И так хорошо живется. Все вокруг плохие, и ты в своем домике так себя уютно чувствуешь. Это, конечно, лень. Но поверьте, если в тебе есть такое чувство, такие эмоции, такие переживания, им нужно отдаться. Да, чтобы действительно Христос, если начал в тебе работу, Он бы ее и закончил, да, преобразив тебя в другого совершенно человека, такого, какого Он представил нам в нашем Господе. Да? Ну хорошо тогда. Я надеюсь, все вы ободрились, все вы взяли на себя еще более ответственность в этом новом году измениться. И если вы в том году, ну, я, конечно, в это вряд ли верю, но поругались 2 раза с женой, в этом году как минимум 1 раз можно. Хорошо? Если вы в том году всего 2 голодных накормили, то в этом году нужно 22 накормить. 22 раза. Если вы вдруг за кого-то не помолились, то в этом году нужно сделать во много раз это больше. Хорошо? И тогда действительно Христово благоухание в нас будет распространяться нами на любом месте. И от этого от нас Господь ожидает. Хорошо?